Керівник обласного відділення Національного олімпійського комітету України в Сумській області Олена Петрова, яку я запрошую на сцену, допоможе і мені, і вам, всім нам розібратися з тим, хто ж саме стане володарем цих витворів поліграфічного мистецтва. Вітайте, заслужений майстер спорту, з на призерка Олімпійські ігорі, коли самі дали світу Олена Петрова, учасники чотирьох олімпійських. Добрый день, дорогие друзья, и я рада приветствовать вас на этом торжественном празднике. Акция Олимпийская книга, Олимпийский уголок будет проходить в течение всего года по всем регионам Украины. Но мне вдвойне приятно, что именно Сумчина дала начал, старт начало презентации Олимпийской литературы. И дети наше будущее, и нам очень важно, чтобы они были здоровыми, сильными, спортивными. И сегодня со словами приветствия обращается к нам президент Национального Олимпийского комитета Украины Сергей Бубко. Участникам и организаторам торжественной акции «Олимпийская книга» и «Олимпийский уголок на Сумщине». Дорогие друзья, сердечно поздравляю со знаменательным событием в жизни Сумщины. Воспитание гармоничной личности начинается с детства. Спорт – это одна из составляющих того, что ребенок вырос здоровым, счастливым, успешным и уверенным в своих силах. Именно потому приятно проводить по всей Украине уникальные акции Национального олимпийского комитета «Олимпийская книга» и «Олимпийских уголок». Книга всегда была и будет источником мудрости и знаний, лучшим советчиком и надежным помощником. Олимпийская книга открывает нашему читателю большой и интересный мир спорта с его неподдельными эмоциями, фантастическими победами и умением уверенно идти к своей цели. Книга рассказывает об истории и ценностях олимпийского движения, прославленных украинских олимпийцев, а именно известные спортсмены своим жизненным примером легко и доступно раскрывают секреты своего успеха. Мечты сбываются, если верить и упорно работать. А для того, чтобы их легче воплощать в жизнь и реализовывать не только свои спортивные амбиции, а также желание быть здоровым, запущен проект «Олимпийский уголок». Именно благодаря этому школы Украины получают спортивный инвентарь на любой вкус. Верю, что эти акции найдут своих поклонников на сущине, и наша молодежь сделает свой выбор на пользу здорового способа жизни, а и со временем присоединится к нашей дружной олимпийской семье. С уважением, президент Сергей Букром. И вы сегодня посмотрели прекрасный фильм по олимпийской литературе. И в зале уже есть сегодня те, кто получит эту литературу. В прошлом году в Артеке проходили всеукраинские соревнования среди школьников Олимпийская. Аистенок. И дети, наши дети пятой школы в отдельных видах отличились. И я с удовольствием сегодня приглашаю на сцену в прошлом выдающегося спортсмена, мастера спорта, директора школы номер пять Бориса Ивановича Богатушка. соревнованиям «Олимпийский аистенок». И сегодня у нас уже есть победители, которые получат комплект спортивного инвентаря. И я с удовольствием приглашаю их на сцену. Отже, витаем в четырехсотничной культуре загальноосвитных школ, команды которых победили в конкурсе «Олимпийские лавичиня». Володимир Богославский, Беловодская загальноосвитная школа Роменского района. Любовь Бог, Великого Новинского, спортивного Олександр Голота, Краснопільська загальноосвітня школа, Віктор Лученко, Щеплецький індикарший Українського району. Юрій Ічченко, Роминська загальноосвітна школа номер 10 Сергій Кириченко, Рухівська загальноосвітня школа номер 4 Олександр Козленко, Уринська загальноосвітня школа номер 1 17. Ігор Корнуков, Балатурська загальноосвітня школа номер 11 Юрія Кучер, Колтинська загальноосвітня школа номер 2 Олександр Лесаренко. Войпадівська спеціалізована школа номер 7 Олександр Петровський, Віннопільська спеціалізована школа номер 1 Олена Петруня, Шеростинська загальноосвітна школа номер 5 Сергій Подоляк, Ростяницька спеціалізована школа номер 5 Антоніна Харасов, Топівська загальноосвітня школа Колодовського району. Району. Анатолій Скіба, Олегська спеціалізована школа номер 3 Григорій Серідний, Снопородська загальноосвітня школа. Артем Харченко, Гримцівський НВК Лебединського району. Денис Колянко, Худівська загальноосвітня школа номер 1 Юрій Чуєв, Хублінська загальноосвітня школа Одківського району. Алла Шелудько, Королевская загальноосвитная школа, Дмитрий Галинский район. Шевченко, ну, а номер называется Вера, надея и любовь». Может «Вира, життя».